Снова здравствуйте! Сегодня у нас Mitsubishi Outlander 4B11 2.0. Как вы все слышите, стуки-стуки сделал мотор. Стуки-стуки. Так, как у нас было. Стуки-стуки. Пробег у нас 206 400. Ну, что сказать. Ничего здесь нового нет. Тот же самый мотор, как на корейцах. Год у нас 2014. Сейчас будем разбирать, все дефектовать, показывать вам. И в конце уже принимать решение. Это меняем, это не меняем. Еще раз говорю, все подряд. Некоторые люди, даже не разбирая мотор, человек приезжает и говорит, 100% меняем все. Несмотря что там, как там, может это вообще недавно менялось, им все равно. То есть вот у них есть план, что нужно поставить, что нужно продать. Их не волнует ничего более. Мы так не делаем. Еще раз говорю, сначала дефектовка, а потом уже принятие решения, согласование с клиентом, принятие решения о дальнейшем ремонте. Как-то так. Ну что, в данном случае клиент еще смотрел на катализатор, он стоит здесь в выпускном коллекторе. Качество катализатора было так себе, мягко говоря, уже, говорят, начал разваливаться. Ну это мы сами еще посмотрим, залезем своим эндоскопом. Клиент сказал, что начал разваливаться посередке, то есть ямка появляется, возможно, и из-за этого подсосало его родной. Поэтому стуки-бряки появились. Ну, давайте не будем гадать, давайте будем разбирать и все это дело смотреть. Так, ну что, поснимали все навесное. К навесному вопросов никаких нету, все хорошо. Ремень, ролики прекрасно себя чувствуют, обгонная муфта работает. Помпа не шумит, мотор внутри довольно-таки чистый, очень чистый, до 150 тысяч он ездил на оригинальном масле, этот мотор. После Идемицу меняли вовремя и как следствие все хорошо, но натяжитель вышел много, цепь поэтому под замену, ну неудивительно, пробег уже не сильно маленький, поэтому как-то так. Вроде 2014 год, но ребята Mitsubishi решили упростить по максимуму. ГУР убрали, это ладно, то есть электроусилитель это нормально. Вот муфта на выпуске исчезла, это конечно странно. Муфта осталась только на впуске. С одной стороны хорошо, упростили конструкцию, то есть стуки, бряки лишние с выпуска исчезли. И дешевле все это дело. Максимально просто, скажем так. Ну, ничего здесь не разбиралось, все защелочки все целое, все хорошо. Это, конечно же, радует. Сейчас убираем ГРМ, достаем головку, смотрим на цилиндры. ГБЦ снято. По ГБЦ распредвалы в принципе не поедены, это отлично. Катализатор, вот они его крошечки, даже так видно. Теперь по цилиндрам как раз таки второй и третий больше всех пострадали у нас. При всем при этом. Так, ну что, здесь сделано гораздо удобнее, чем на корейцах. То есть все болты достаются не отодвигая раздатки, опять-таки. Осталось у нас 2 болта крепления. Достаем блок, разбираем, смотрим на коленвал, на вкладыши и на насос. Остальное пока нас, в принципе, радует состояние. Давайте будем продолжать работать. Раскидали полностью мотор от Mitsubishi. Давайте посмотрим цилиндры. Первое, по блоку, раз начали уже поверхности. Естественно, каждый раз промеряем линейкой. В данном случае вообще ни сотки прогиба нет, вообще ни соточки. То есть у корейцев бывает там соточка. 2 чуть-чуть просвет есть, да, а здесь вообще идеально ровный блок, вот прям все и так, нигде ничего нет, это прям очень сильно радует. Но опять-таки разбираешь японца, вот, да, вроде 14 год, ни один болт, не ржавый, ничего, все блестят, все отворачиваются, на корейцах бывают сложности, даже с более свежими машинами. Хон напрочь отсутствует, от слова совсем. Видно, да? Все-таки такое ощущение, что это опять-таки мое предположение, что засосало катализатор. И здесь все это дело в круг обработало. Просто вообще, ну и выработка прям чувствуется, она очень большая. Как вам ее показать? Да, вон видно. Больше всего второй цилиндр пострадал. Опять-таки, давайте сразу покажем вам катализатор. Вот он лежит на столе. Так, камера. И видно, да? Просто-напросто. Сейчас возьму поудобнее. Вот она.
Его уже кусками нет, его нам лежит кусочки. Видно, да? Хорошо. Все, ему хана. Этой вещи хана пришла. Естественно, ударять других вариантов нету. Так, включаем камеру. Убираем его далее по цилиндрам. Так, это у нас третий. Кольца подзалегшие. Ну, в принципе, как-то... Вот он у нас самый большой, второй цилиндр. Кольца опять-таки подзалегшие, но странно, расхода не было масла. То есть там, ну, по трассе, когда едешь, вот до сюда доехали, сколько там, 1000 с лишним, 100 грамм долили, 100-150. Не долили, а съела. А здесь вот кольца чистенькие. Это у нас первый цилиндр. Колечки чистенькие. Это у нас четвертый цилиндр. Четвертый. Здесь тоже подзалегшие колечки, вкладыши в идеальном состоянии. Вот это самое главное. При разборке мы всегда волнуемся за вкладыши и за насос. В данном случае это все в идеальнейшем состоянии. Просто в идеальном. Это, конечно же, радует. Коленвал, естественно, трогаться не будет. Просто промываться, продуваться. Вкладыш то же самое. Так, по головке там по пару цилиндров зазора ушли. Поэтому сейчас рассухарим, посмотрим, что, ну, скорее всего, будет полный капремонт ГБЦ. Полный, вообще полнейший. Будем делать все, шарошить, фаски снимать, притирать, сальники менять, после этого зазоры выставлять. Ну, а так, в принципе, все. Ничего страшного. Блок точим поршнями именно под этот B11 мотор. Комплект цепи, комплект прокладок, ГБЦ ремонт. Ну и, в принципе, все. Удаляем катализатор. И, в принципе, все. На этом пока заканчиваем. На заводы, в моторные отмываем и подготавливаем уже для процесса съемки, для процесса сборки съемки. Пока все. Пришло время собирать у нас Outlander. Все везде отмыто, все везде очищено. Поверхность полностью вся очищена, все убрано, расточено, все хорошо. Так, что у нас получается? Получается, зазор у нас также 4-5 соток. Поршня взяли именно от B11 мотора. Конкретно их производство, скажем так. Вот так это дело все выглядит. Небольшой бугорок, как и на родных. Ну и в принципе все. Садится так же, как КДшный. То есть сбоку он вообще один в один КДшный поршень. На горячую палец. Сейчас будем выставлять зазоры на кольцах. То есть обязательно 0,3 компрессионное, первое, второе, масло съемное. Все проверяйте кольца, потому как зачастую зазоров там практически нет. Если так соберете, то здравствуй, заново капиталка, хана, как говорится, заново цилиндром. Этого не хочется допускать. Так, что еще? То, в принципе, все. Все как обычно, ничего тут сверхъестественного нет. Головка у нас тоже лежит с моторного, привезена, полный капремонт сделана, полная ревизия, раковины были глубокие, фасочки подобрали, ну, то есть все, головочка в идеальном состоянии, сальники, естественно, новые, оригинальные. Полуподдон, поддон тоже отмытые у нас стоят. Давайте будем приступать к сборке. Блок у нас собран, все готово к установке. Соответственно же, конечно же, все крутится одной рукой, нигде ничего не зажимает. Замечательно. Систему смазки здесь также можно прокачать, как на КД-насосе, моторе. Масло заливать, по ходу крутить. Пошло масло с подачи на масляный фильтр. Фильтр затягиваем, еще 10 оборотов, и давление в автомобиле пойдет практически сразу же. Чтобы, скажем так, не волноваться. Бывает очень часто, когда ставят новые насосы, масло не заливает, крутят, давления нет, запускает, давления нет. То есть хотя бы надо маленько маслица в насос новый заливать. Так, ну что, все у нас замечательно. Давайте выставим верхнюю мертвую точку. Ну, в принципе, все. Сейчас ставим пластину. Сальник, естественно, новый, и устанавливаем на автомобиль. Коробка у нас уже поддомкрачена. Сейчас только рыму берем, который держал бублики. В принципе, все. Промежутка здесь нету, как на КД моторе. Здесь маленько по-другому сделан полный привод. Ну, как-то так. Давайте будем работать. Блок установили на автомобиль. Датчик коленвала, крепление выпуска. Все стоит на месте, чтобы потом это не корячить. Сейчас здесь у нас все обезжирено. Полностью все готово к установке ГБЦ. ГБЦ, как я напоминаю, было полностью откапиталено. То есть в станке клапана прошлись, раковины все убрали, седла прошарошили, фаски сняли. Все это дело притерли, естественно же. И
После этого выставили зазоры и заменили сальники. 0,3 выпуск, 0,2 впуск. Раковин нигде нет, все хорошо. Компрессия будет как у нового автомобиля. Так, болты новые поставили, так как сейчас прикинули, достали все это дело, вытянуты были. Поэтому, естественно, новые болты поставили. Будем ставить. Прокладка клеем брызгается по краям герметиком, обезжириваем обычным растворителем. Даже новые болты мажем маской синей мобиловской, чтобы нормально все это дело протянуть. Пока протягиваем ГБЦ, будем устанавливать по возможности корпус термостата и так далее. Ну, в принципе, все. Фильтр тоже промыли, поставили на место. Давайте будем устанавливать. Так, ну что, ГБЦ протянули. Распредвалы установили. Тут корпус термостата, проводку, стартер, все это поставили, щуп. Пока тянули головку. Комплект цепи новый стоит у нас, естественно, оригинал полностью. Натяжитель, башмаки и сама цепь. Конечно, упростили как могли данный автомобиль. Мало того, что выпускную муфту убрали, так и теперь на цепи маслонасоса только стоит один успокоитель натяжной. Со второй стороны нету. Вот такие вот дела. По максимуму все упрощает. Так, здесь все обезжирили. Стыки герметиком намазали, крышка обезжирена, тоже герметиком намазана, сальник новый стоит. Сейчас ставим переднюю крышку, клапанную крышку и навесное. Не так уж и много. Здесь, конечно, по мудрению сделано крепление впускного коллектора, крепление форсунок. Там очень 3 или 4 или из 3-4 элементов состоит крепежная система, скажем так, форсунок и коллекторов. Не очень удобно по сравнению с КД мотором. Ну, как-то так. Давайте будем продолжать работу. Автомобиль полностью собран, масло, антифриз залиты. Антифриз заливать пришлось тоже через патрубок, так как горловина маленько ниже получается, находится, чем верхний патрубок, и возникают воздушные пробки. Заливать приходилось бы долго и прокачивать. Сняли отсюда, залили литра 3,5, надели остальное в радиатор. То есть система полнейшая. Все защелочки, все целенько осталось. Ничего тут не сломалось, все хорошо. Это, конечно же, радует. В общем, все абсолютно целые. Так, по навесному нареканий никаких не было. Тут все ясно и понятно. Так, это у нас сделано, это у нас сделано. Масса примернута. Так, то же самое, обкатка мотора, как во всех 3000 километров. 200 до 500 километров в этом промежутке примерно нужно будет сделать замену масла с фильтром масляным, чтобы все притирочные моменты первые слить и уже, скажем так, залить нормальное масло, на нем ездить. Катализатор был убран, верхний, нижний не трогаем. Прошита на Евро-2 машина, чтобы чек не загорался. То есть вторая лямбда из компьютера полностью удалена. Так, что еще? Да, в принципе, больше ничего такого существенного нет. Масло залили такое же, как и в Hyundai, X-тировское. В принципе, тот же самый мотор, только даже маленько попроще стал, без муфты, без башмака, без одного. Ну да ладно. Ремонт вышел в районе, наверное, там 90-100 тысяч в этих пределах. Еще раз говорю, мы всегда после разборки клиенту отправляем полный список работ и запчастей, согласовываем, после этого ремонтируем. То есть, естественно, человек всегда знает сумму ремонта. Мы так просто уже на память не помним. Так, что еще? Ну, тут защелки, видно, да, остались под выпускную муфту, но самой муфты тоже нет. Как-то так. Дроссель вымыли. Грязи было прилично, скажем так. Очень хорошо был забит. Ну, все, естественно, вымыли. Так, по бензину также 95-й мы советуем, потому что октан выше, детонация меньше, естественно, мотору гораздо легче жить. Ну и, в принципе, все. Давайте будем запускать данный агрегат. Так, ключ убран. Все везде надето. Давайте будем первый запуск производить автомобиля. Так. Раз. Ой. Так. Ключ увидел автомобиль. Так, тут что у нас? Парковка. Так, давление есть, аккумулятор есть, климат off. Off сделали, музыка выключена. Так, ну что, с Богом, пробуем. Ну, как я говорил, давление сразу же пошло, то есть тут даже без сомнений.
все хорошо, по-другому быть не могло, так как мы прокачали эту систему смазки. Ну и работает ровненько, никаких ошибок, ничего нет. Пробег еще раз зафиксировали, 206 393, пробег год у нас 2014. Как-то так, очередной автомобиль у нас реанимирован. Мой вам совет, пожалуйста, если у вас в морозы автомобиль любой, Toyota, Hyundai, там Lexus, без разницы, раз-два не запустился автомобиль в морозы, не надо мучить, иначе вы можете сделать беду большую с автомобилем. То есть как это происходит? Автомобиль не запускается, бензин поступает в цилиндры, естественно, бензином смывает всю смазку, оставшуюся и так в морозы с цилиндров. Каким-то чудом вы его запускаете, там брызгаете в хайло, ну, быстрым запуском и так далее, запускаете автомобиль, естественно, он начинает работать там на сухую, естественно, там все начинает драть, задерет любой, хоть там 25 пусть форсунок будет, задерет, потому что в минусовые, там 20, минус 20, никакая форсунка масло распылять не будет вообще. Вы убьете мотор моментально. Чтобы этого не допустить, не запустился, лучше не надо. В теплый гараж запустить и без проблем дальше ездить. А так убить можно обычно вообще любую машину. Как-то так. Будьте с этим, пожалуйста, аккуратнее. Так, ну давайте послушаем снаружи. И, в принципе, можно будет прогазовывать, прогревать и автомобиль выдавать. После того, как посмотрим, естественно, чтобы нигде ничего не бежало. Работает ровненько. Ну, на этом мы заканчиваем нашу серию. До новых встреч. До свидания.